находимся где? В ущелье Керчин. Керчин, да. Это место, где стоит более 1000 юрт. Приехали все гости. Игорь Кочевников, второй всемирный. Вот здесь это спортивная площадка, где проводились собачьи бега, соколиная охота и будут скачки, по-моему, да? Да, и лучники. И лучники, завтра будут лучники. Ну вот, в общем, как-то так. Даже встретили троих наших земляков с Якутии. Будут показательные выступления и завтра будут соревноваться. Emgekçi toptan almay pişman olmasam ama kadam girmek tuz olmasam. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, hey hey Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır.
С утра было жарко, потом стало холодно, потом был дождь, сейчас опять жарко. Как и здешние люди говорили, в этом ущелье непредсказуемая погода. Так оно и есть.
Вот соревнования по Ирингишу – это значит, соревнования кочевников. Они всегда на лошади ездили, и чтобы смерить силу, они всегда на лошадях боролись. Вот задача стащить соперника с лошади. Вот поэтому сейчас, может, равные силы у соперников. Вот тогда мы, чтобы победителя определить, сделали, чтобы когда он преимущество делает, баллы давать какие-то. Вот если человек берет соперника, берет руку, одну руку, и приводит на седло или на шею лошади, удерживает 3 секунды, 1 балл дается. Если он соперника в опасное положение ставит, он заставляет его хватать за седло или за шею лошади, это 2 балла дается. Если он уже стаскивает, касается какой-то части тела, тогда чистая победа. 8 стран приняли участие, 25 спортсменов. Больше всего, значит, первых мест это у Казахстана. До 90, свыше 90 они чемпионами стали. Кыргызстан до 70 килограммов стал чемпионом. Вообще команда, если определить, то казахстанцы в этой соревновании победили.
Ну, в общем, в 2004 году в ноябре месяце создана Международная федерация Кокбуру. Вот, в эту федерацию вошли Россия, Алтай, Китай, Республика Китай, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан. И в итоге 7 стран подписали соглашение о том, чтобы играть международные игры по правилам, вот, которые придуманы Международной Федерацией. 3 тайма по 20 минут. Приняли 7 команд, разделенную на 2 подгруппы. Первая подгруппа, группа А, это Китай, Америка, Казахстан и Красноярский край, Россия. Второй подгруппе Кыргызстан, Афганистан и Башкортостан, Россия. Как вы видели, сегодня за 3-4 игру играли вчера Китай и Россия, а сегодня играл Кыргызстан и Казахстан. Кокбуру переводится как это серые волки. Но серый волк каждый день под рукой его не найдешь, и такие дни они тушей козла тренировались. А так издревле это вот именно состязание ребят было именно, они выходили на охоту, ловили живого волка и голыми руками начинали тягаться, потому что кто его привезет в село, тот становился героем, что он добыл волка. Игры кочевников – это абсолютно новый формат проведения этноспортивных, этнокультурных мероприятий. Вы видите большой интерес всего мира. Если первые наши игры собрали 19 стран, и мы предполагали, понимая интерес именно в мире к этому проекту, мы предполагали, что более 40 стран будет. На самом деле же мы получили более 62 стран. Если считать субъекты Российской Федерации и субъекты Китайской Народной Республики, то мы вообще получаем больше 70 стран-участников. В данный момент мы направляемся, кстати, на Absolute Go Master Wrestling. Там ребята приехали, Евгений наш, Дима Попов. Наверное, буду всех делать. Дима, жестко. Здесь
Андодар финалга чыккан болчу. Было интересно всем, потому что вот когда смотришь со стороны, очень много зрителей, никто не уходил, все смотрели на эти соревнования, и даже при награждении никто не ушел. Это говорит о том, что не только Киргизия, но и те все гости, которые приехали вот на эти соревнования, на эти игры, они все вот с любопытством, вот с большим интересом вот смотрели на этот наш масс-рестлинг. И мы вот сегодня тоже выступили спонсорами, генеральными спонсорами этих соревнований. Мы вручили победителям наши якутские бриллианты. Поэтому это тоже вызвало большой интерес среди не только спортсменов, но даже больше среди зрителей и среди прессы.